Так, осмотр передней ходовой, как я уже говорил, очень похожа конструкция на Hyundai Sonata. Вот недавно это перебирал. Рычаги, все один в один, стойка, вилка. Единственное, что линька и вот эти два рычага идут совершенно по-другому. Ну, подрамник тоже вот здесь крепится примерно то же самое. То есть Sonata EF, по-моему, 4 шла один в один, как Galant 8. Ну, близко. Итак, короче говоря, вот здесь вот эти шаровые первые, передние, так скажем, Мейли или Майли, короче, ну, германская такая фирма, типа, ну, хороший аналог. Я думаю, вот не видно ни хрена. Короче, увидел я там. Нормально. Рейка, видно еще Койо. Это японские. Они делают очень хорошие запчасти. Но она уже вышла из строя. В принципе, вот этот рычаг отсюда и до сюда, донизу, вот это первое. Здесь саленблок, да, он мененный, он в хорошем состоянии. Он, скорее всего, в сборе меняли на новый, он в нормальном состоянии, базара нет. А вот задний, вот этот, получается, сабля. Вот она идет. На Сонате его нет. Он там в сборе, как бы идет железный. Здесь кованые рычаги, получается, намного прочнее, но дороже. Вот именно он и стучит очень сильно. Вот эта задняя, вот эта вот шаровая задняя стучит конкретно. Тут, может, видно или не видно, я этого понять не могу. Я-то вижу, как бы, а на камеру хрен знает. Ну, думаю, что немножко есть. Вот. Это я его просто прогибаю, а стучит он именно вот здесь. Во. Во. То есть он в шаре очень сильно стучит. Именно во втулке, то есть шар вниз и вверх по осевому перемещению очень сильно люфтит. То есть свободное хождение очень большое у него. Здесь на саленблоке. Саленблок, в принципе, в порядке. Но задняя шаровая вышла из строя на 100%. Очень сильный стук. Линки, в принципе, я так посмотрел. Ну, хорошие, если даже не оригинал, что такое. То есть, возможно, это даже оригинал линки. Они вот такие полукруглые. Ну, я бы поставил другие. Усиленные, если бы нашел. Также вот втулки, если не ошибаюсь, это желтый полиуретан. В принципе, я оставлю примерно такие же, но не знаю, какая это фирма. Не могу найти, ну, значка, то есть хрен его знает. Верхние рычаги тоже, в принципе, в нормальном состоянии. Что-то тут меняли, ну, так скажем, давненько. То есть уже заржавел рычаг, болты тут. Ну, в принципе, есть признаки того, что когда-то это все менялось. Ну, вот этот поперечный рычаг, в принципе, в нормальном состоянии. А вот этот согнутый, сабля. То есть на наших восьмерках, приорах он стоит вот так вот. Вперед это растяжка называется. Здесь вот, пускай это будет тоже растяжка задняя. Вот, она стучит вместе с шаровой. Хотя саленблок нормальный. Но я думаю, что его только в сборе, потому что он цельнокованный. Здесь нету болтов. Наконечник вроде нормальный. То есть в рулевой части только сама рейка стучит. Вот. Ну и тормоза вот сейчас буду протачивать. Сейчас сниму это все дело полностью. И проточу. Вот с этой стороны очень сильная канавка. Очень сильная. До такого состояния это критично. Когда меняли колодки, сразу же не могли сделать, блин, нормально. Кстати, колодки уже... Ну, а сам беспонтовый, made in Korea. Вот на что только не приезжала, какая только машина, везде написано made in Korea, блин. На русской даже машине уже скоро будет писать «сделано в Корее». Никогда на колодках не пишут «сделано в Корее». Вообще никогда. Корейцы не пишут этого. Нормальные колодки не пишут, что они сделаны в Корее. Никогда. Только типа русской, а там типа какая-нибудь
типа Ариранг, там вот это вот всякая фигня. Нормально идет, если фильтром. Они не пишут, что сделано в Польше. Нахрена им это писать? Они и так знают, где кто что сделал. Или сделано в Германии, да, они могут написать, что это сделано в Германии. И то очень мелким шрифтом, они на всю поверхность колодки. Та же Валию они делают в Корее, но они не пишут, что прям там Пхеньон, Валио, там все в Корее. Вот дело тут написано, что сделано в Корее. Валио, Пхеньон, все. И никто тут не пишет, что сделано в Корее, в Польше или в Японии. Вот он, даже Крафт не пишет, что сделано. Ну, нет, Крафт как раз пишет, что в Германии. Фигня. Ну, он Старнер. Я не знаю. Ну, короче, нормальные колодки, вот. Даже Ханкук, вот, Made in Korea. Но на них не написано на самих, что они сделаны в Корее. Хотя это такая дешевенькая фирма. Вот AMD любит этот наш Красноярск. И Ариранг, тоже наша Россия. Вот они любят всякую вот эту фигню писать, самые дешевые фирмы. Пишут, что Корея. На самом деле, это все вообще не Корея, близко не родня. И вот это вот все хрен его знает, пишут фигню полную. Вот, например, настоящий ЦИК, корейский цилиндр. На нем ничего не написано, что он в Корее сделан. И вот, например, рычаг у меня есть. Я его год назад менял. Это с Сонаты. Ну, там, получается, пошла трещинка по шаровой. Ну, поменял, в принципе, так, заодно уже. Хотя, можно было этого не делать. То есть, вот, немножко шаровая запотела, я решил поменять. Хотя сайлентблоки вот абсолютно целые. Фенекс, это дешевая фирма. Но я их ставлю, они годные. Годные запчасти, потому что они, в принципе, свои 2-3 года, они вообще спокойно ходят, не ржавеют. Болты все целехонькие. Вот только единственное, на шаровой там была уже это. Ну, даванула я так немножко. Ну, это и то. Это я уже даже перестраховался. Короче говоря, рычаг годный. Вообще годный. Я имею в виду, что вот сама конструкция рычага абсолютно идентична с конструкцией Галанта. Также и стойки могу показать, если бы были, правда. Стоек у меня сейчас нету. Вот правый рычаг. Один в один. То есть вот это Соната, а вот это, ну, соответственно, Галанта. Один в один. Все подходит. Вот так вот запчасти у нас идут. Так, сейчас буду снимать рычаг. Ой, рычаг, фу, уже рычаги. Сейчас буду снимать тормозной диск. Ну и протачивать его. Короче, решил добраться сначала до поршня суппорта. Он, конечно же, в неудовлетворительном состоянии. Вот такой. Его нужно зачищать. Доставать, зачищать и смазывать. Чтобы он ходил легко, плавно, без закусываний и без ржавчины. Чтобы был чистый. И смазка при этом, как там говорили, а что, тормознуха не смазывает? Нет, тормозуха не смазывает, она разъедает. Как раз таки все элементы резиновые. Там для этого есть сальник. А сюда попадает не тормозуха, если что. Здесь конденсат. Это вода. Это не тормозуха. Ее здесь быть не должно. Здесь должно быть все сухо и чисто. Максимум же здесь может быть это специальная смазка. ТРВ, ПФГ 110. Все. Если какие-то у вас определенные фирменные смазки сюда закладываются по технологии, бога ради, никто не возражает. Потому что это видео по-любому будут комментаторы очень умные смотреть. Я не возражаю, что там свой интеллект адепты показывают тормозные системы. Ну, то есть, как бы, я всех выслушиваю, но бывает, что просто очень такие непонятные вещи говорят. Сам вопрос напрашивается и ответ. Смазывает ли тормозуха? Сам поршень, конечно, нет. Как она его может смазывать? Тормозной жидкости нет слова смазка. Есть тормозная смазка, но такого нет понятия тормозная смазка, правильно? Если бы тормоза чем-то смазывали, то это был бы бред. Есть специальная монтажная паста. Например, там бошевская или текстаровская вот у меня есть. Она для барабанов там есть, для пальцев.
Для пальца тоже я применяю только PFG 110. Вот в каком состоянии у нас пальчики. Здесь резинки просто не было. Так после масленки выглядят пальцы. То есть, в принципе, они их мазали. Ну, выходит они очень тяжело. А это значит, что здесь внутри никто ничего не прочищал. Здесь и здесь. Колодки, вот как я уже говорил, Made in Korea. Прям все поверили. Ну, вот так вот они выглядят сейчас. Внутренняя вот сверху. И наружная. Вот с такой вот уже проточкой. И здесь тоже. Сейчас это все снимать буду. Ну, и доберусь до поршня. Эту сторону явно нужно делать. И также поищу какой-нибудь ремкомплект на что-нибудь подходящее для пальцев. Все, сейчас будем снимать тогда. Нужно будет этот скрутить штуцер, достать все, прочистить на смазочку и все обратно воткнуть, как было. Только что ладошка не снимается, несъемная. Ну, как есть, так есть. Вот снятый тормозной диск в таком ужасном состоянии. Вот такие внутренние, получается, борозды. Они, конечно же, не дают плоскости прилегать к поверхности вот этой трения, к рабочей поверхности, получается. Тем самым они вот эти вот ступеньки, эти черные, они будут колодку жать в первую очередь и не давать притираться к нормальной рабочей поверхности. То есть сильно сужая вот эту дорожку. То есть, допустим, здесь должно быть, ну вот эта часть, она точно не рабочая, а вот эта черная и вот эта черная, они должны быть, да, рабочими, но так как они черные в ржавчине, их нужно, конечно же, эту ржавчину убрать. Своевременно, допустим, не были помазаны пальцы, колодки были ужасного качества, и диск пришел в такое негодное состояние. Я напоминаю, что он углеродистый. Там, конечно, большая часть чугуна. И получается, что при нагреве прилипает сюда ржавчина. На чугунной изложнице тоже очень много чего прилипает при разливке. Также вот лицевая сторона. Вот эти две части, они обе рабочие, если что. Соответственно, вот получается, что картина маслом здесь точно такая же. Буртики сильно заржавевшие. И получается у нас не сам диск поврежден. Ну вот здесь, да, здесь поврежден, потому что канавка. Что-то попало, здесь канавка. А вот здесь именно не сам диск поврежден. Диск в нормальном состоянии, его не сожрало. А именно наоборот налипает грязь. Она не сжирает. Не вот эта часть стерта, а это новая. Нифига. Вот эта часть новая, немножко стерта. То есть по буртику вот здесь сильного выступа-то как раз нет. По толщине он еще как новый. Вот в чем прикол. Но вот эта часть налипавшая ржавчина. Что черная, что вот эта коричневая. Коричневая сильно налипшая. Черная более-менее притертая. Но она не дает нормального фрикциона. То есть у нее как коэффициент трения будет маленький. Она то есть скользкая. А вот эта часть будет нормально работать. А это плохо. Она будет все время скрипеть, потому что это все-таки ржавчина. Это элементы пыли дорожной, там, металлических частиц, воды. Ну и, соответственно, вот все это будет издавать скрип. И биение, конечно же, при торможении. А вот эти канавки, ну это вообще ужас. Конечно же, тоже скрип. И визг такой аж прям. Даже при трогании, при малейшем торможении. Это будет очень ужасная, некомфортная езда. Ну, поэтому нужно все это убрать. Да, убрать придется мне, конечно же, болгаркой. У меня нету супер станка. У меня только волшебная болгарка Hitachi. Ну, вот все это просто зачищу, уберу. Это не так легко. Приходится одной рукой держать это все. Ну, в общем, все это делается. По крайней мере, восстановить его можно. Хотя, по большому счету, его нужно просто выкинуть и купить новый. Ну, на какое-то время приходится делать вот такую обточку. Ну, сейчас завершу и уже покажу готовый результат.
Так, с колодки тоже убрал буртики. Ну да, тоже бесполезно убирать в канал. Внутренняя часть еще более-менее как бы поддается ремонту. А наружная часть все, капец. Вот настолько сильно проточенный диск. Вот какая сильная канава. Чтобы убрать эту канаву, пришлось сделать вот такую ступень. То есть дальше я уже точить болгаркой не могу, она уже и так уже вся устала. Диску все, хана. То есть утилизация. Это просто вот, чтобы просто поверхность до эта рабочая, до той, которая скрипела, просто не касалась. Теперь ее просто спилила, ее просто нет. По идее, так делать не надо. Это временная вынужденная мера. Только менять тормозной диск. С таким ездить нельзя. И колодки тоже обязательно нужно выкинуть. Это дерьмо, а не колодки. Нужны с пластинами противоскрипными. Эти уже все заржавели, все сгнили, ничего не помазано. Тут медной пастой надо мазать. Тут ничего не сделано. Ладно, будем устанавливать вот то, что есть. Короче, вот как выглядит поршень. Вот эта часть у него полностью зеркальная, как чистая. А вот здесь попадала влага. То есть, если бы тормозуха сюда попадала, она бы ее, соответственно, всю полностью эту поверхность, весь поршень сожрала бы. А отсюда могла попасть только влага. Именно вода, грязь, сольвенты, там все дорожная хрень вся эта. Через вот этот пыльник. Он уже просто старый, уставший, хотя через такую вот ступеньку даже и то все равно попадал. Потому что конденсат, он все равно везде будет. Тормоза нагрелись, потом остудились. Вот вам, пожалуйста. Отсутствие смазки. Также вот об этом говорит. Если была бы смазка, влага бы здесь не копилась. И еще интересный вариант, что диаметр-то поршня большой, а диаметр именно рабочей поверхности поршня поменьше. Причем, наверное, на сантиметр. А это все сделано для того, чтобы, как я понимаю, ухудшить немного систему, эффективность системы торможения, дабы для того, чтобы просто уже не втыкался он. Потому что и так автомат тормозит мотор хорошенько. Еще и плюс поршень. Они вот именно ухудшили эту систему, но можно просто поменять поршень, сделать его более большим. Я думаю, что скобает это позволит, но не факт. Не факт. Может быть, сам диск этого не позволит. Диск нужно, возможно, нужно будет другой. Ну, диск, сразу говорю, конченый. Работать нормально не будет. Все, ему уже хана. С левой стороны, наверное, то же самое. Ну, разберу, посмотрю состояние, немножко все равно проточу, все равно посмотрю поршень. Но уже, наверное, с той стороны ошибка снимать не буду. Вот это самая такая больная сторона правая. Она плохо работала, она скрипела, шумела, визжала, можно сказать. Ну, в общем, некомфортная езда. Также вот колодка, получается, вот здесь. Очень важно, то есть вот эта скобочка дает как бы пружинивание, удерживание колодки. Так как колодка дешевая, вот это нифига это не Корея, она туда-сюда все время ходит. Так, конечно, не должно. Во-первых, это размеры самой колодки не соблюдены. Не соблюдены размеры самой колодки. Во-вторых, вот эта пластинка уже устала. Ну и по идее на новую. То есть не зря эти пластинки здесь стоят. Вот достал я сам поршень. Сейчас я его протер. Более-менее он стал чистый. В принципе, я с ним ничего особо не делаю. Только зашлифую маленько. А вот здесь нужно будет очень много прочищать. Вон там грязи сколько, ужас. Вот эта грязь не дает нормально двигаться поршню. А вот здесь видно, что вот отсюда доставала до сальника именно вода, коррозия. Внутрь она не попадала. Так что это не тормозуха, это вода разъедает поршень. Ну, не знаю, для меня это вообще очевидно, все понятно. Когда глупые вопросы задают, я просто не знаю даже, что ответить. Сейчас буду вымывать все это и обратно собирать.
Да, вот получается процесс шлифования. 400-ка, 320-ка самый нормальный, подходящий вариант. Ну, практически как новый. Также суппорт. Ну, вот, более-менее чистый. То есть внутри я уж там вычищать его не стал. Я имею в виду, что наждачкой. Ну, грязь я убрал. Все чисто. Достал полностью пыльник. Намазал поршень смазкой. ТРВ Brake Grease. То есть это тормозная смазка. То есть по факту она только вот для таких вот систем нужна. Для таких деталей. Вот стопор нужно будет поставить в суппорт и застопорить. Все. В принципе, задача простая. Но делать это нужно двумя руками. Не так уж и легко. Так, ну вот. Все. Поршень собран. Стопора вот здесь как такового не видно вообще. Попытаюсь сейчас показать, где он находится. Нифига. Ну вот его сейчас в принципе здесь не видно. То есть нужно вот... Не получится у меня показать одной рукой. Как видно, что это все отпадает. Все грязное. Ужас. Вот тормоза могут быть настолько грязными. Короче говоря, его быть видно не должно. Он вот здесь вот под резинкой. Просто мне надо и фонарем светить, чтобы было хоть чуть-чуть видно. Вот, видно, что здесь есть вот это стопор. Он здесь полностью спрятан. Там канавка. Все это туда прячется. Все, теперь смотрим, пока без колодок, посмотрю, как он двигается. Прокачаю его. Ну, в одного, конечно, палкой подставлю и все. В принципе, соберу. Никаких вопросов. Вот эти мощные пальцы по сравнению с нашими вазовскими обязательно мажу смазкой ТРВ. А вот этой маноловской медной пастой я мажу торцевую часть колодок вот здесь. То есть именно даже не торцевую, ну да, и торцевую, и вот эту вот плоскости. То есть прилегание к ладошке и прилегание к самому суппорту, то есть к поршню. Все помазано медной пастой, чтобы ничего не скрипело, чтобы ничего не ржавело. Воды, чтобы там не было. Иначе все это будет издавать скрип. Ну вот и все, как бы, все собрано. Прокачано на 8. Все вот оно брызгало. Нормально все. 3 раза воздух вышел. Все. Сейчас оно, как бы, это, тормоза я отпустил. Ну, то есть, прокачал. Все нормально. Сейчас, если еще раз нажму, то будет держать. Вот я уже палку вставил. Все нормально. Также проверю уровень в бачке тормозной жидкости. Ну все. В принципе, сейчас колесо ставлю. Все. На этом все. Уже и так полчаса. Вот так вот. То есть вот такой Mitsubishi Jedi. Получается, Галант. Как-то так.